Всем привет! Сегодня 29 марта, много снега, вот, и мы проехали в гараж. Дальше мучить нашу дельту, точнее мучить себя нашей дельтой. Вот, мучить в каком плане? То есть мы обнаружили еще несколько вещей, но, во-первых, что мы сделали, это сигналка. Вот, такая сигналочка с Алиэкспресс. У нас вышло недорого, 1200 рублей всего. Ссылочку, если надо, оставлю. Вот, сигналочка прикольная, у нее есть установка на сигнализацию. Сейчас она пищит у нас. Соответственно, вторая кнопочка раз, убираем с сигнализации. Третья, завод двигателя с сигнализации. Все отлично завелось. Сигналочка рабочая, сигналочка прикольная, с обратной связью сигналочка. То есть если мы заглушим двигатель, установим ее, сейчас, у нас вибрирует брелок. Вот он горит, вибрирует, если его видно. Вот, давайте более подробно посмотрим, что там мы устанавливали, примерно хотя бы, из чего состоит сигналка и тому подобное. В другую сторону. Аккум у нас здесь. Нет? Нет, справа. А, там воздуханка. Для тех, кто не знает, как сиденье с дельты снимать, вот здесь есть эта штучка, крючочек такой. Пальцем его мыкаете и поднимаете просто. Что у нас есть? У нас есть блок сигнализации. Сам блок сигнализации у нас вот тут находится. Вот, сам блок сигнализации находится вот здесь, вот он розовый. Мы его на пластину приклеишь, но и, соответственно, к раме привязали стяжками. Это тоже привязали, все стяжками связали, проклеили и все. Как мы нашли схему, то есть там немножко не тот переходник, который идет, ну, не мама, папа, а там, по-моему, мама, что ли, идет. Вот, и, соответственно, мы там отрезали провода, и провода прям соединили, как в группе есть пост. Ссылочку на это мы оставим под видео. Вы можете, сможете посмотреть, там все нормально, фотография есть. Берете, режете на сигнализации штекер и просто фигачите провода обмоткой к вашему родному штекеру. Так, что еще хотели рассказать? Хотели рассказать мы про дело с цепью. Дело с цепью в чем у нас состояло? У нас этот кожух в цепи, он постоянно бился. Непонятно, почему он бился. То есть ехали на скорости, он бьется. Вот, но позже мы выяснили, в чем, есть проблема на дельтах. На дельте есть проблема в том, что вот здесь, в самом родном, с завода у нас шло, вот здесь резьба. Если заметите, если сейчас Алексей Витальевич покажет. Валерьевич. Валерьевич. Вот, Алексей Валерьевич покажет. Да не резьба. А кто? Давай по-человечески, по насечкам. Насечкам? По резьбе. По насечкам. В общем, ребят, стояли у нас здесь насечки неправильно. То есть здесь стояли нормально насечки, натяжение цепи есть. Вот оно, конечно, она немножко натянута, но растянется немножко. Вот. А вот эти насечки, стояли совсем по-другому. То есть здесь диапазон был, считай, в одну или даже полторы насечки. То есть, видите, мы болтик, гаечку подвернули немножко, и она встала ровно, и отлично все стало. То есть до этого, кстати, еще заметил один момент, что задний тормоз даже чуть скрипел. То есть немножко давило на задний тормоз, на диск сам, потому что колесо было, получается, так немножко согнуто. Вот, это обязательно проверьте. То есть это важный момент, чтобы у вас все было нормально, чтобы центральную ось не загнуло. Вот, это надо сделать будет, ребят. В принципе, остальное вроде все нормально. Масло мы поменяли еще. Я решил сменить тот шлак на нормальное масло, потому что там оно было ненормальное. Вот.
меняете масло, чистите фильтр. В фильтре такая же, какая вата там, или я не знаю что, ну, короче, какая-то ерунда. Вот, очищаете фильтр, все нормально, и масло меняете. Я поменял на Роснефть, Magnum, по-моему, 10В40. Если вы думаете, что автомобильные и мотоциклетные масла различаются, они, в принципе, не различаются. Различается только количество присадок. В мотоциклетном масле надо меньше присадок. Если вы не хотите мучиться про выбор масла, вам необходимо просто поменьше масла, дешевое выбирать, где меньше присадок. Вот, я лью полусинтетику. Синтетику, я считаю, ну, не нужен для этого движка точно. Движок старый, в принципе, старой сборки, на него нет необходимости в синтетике просто. Вот. Так вот. Что у нас еще здесь? По-моему, больше ничего. Ну, заводится все отлично, настроили карбюратор, эту всю ерунду настроили, это все отлично заводится, то есть она прям с полпинка, если вот с ключа завести. Изи заводится, то есть она легко заводится и на холодную, и на горячую, то есть газулька тоже жмется хорошо. Вот. В принципе, все нормально, все хорошо. А, мы еще номер прицепили, но это ладно. Здесь вот есть шпажечки, мы выбрали. Смотреть. Вот здесь мы выбрали шпажечки, то есть просто поставили на шпажечки на болтики. Болтики, кстати, нашли очень прикольные. Смотрите, квадратненькие такие в магазине продают. То есть вот как квадратик. Они очень удобные в том плане, что ну вот тут не сильно он гнет номер. Вот, а больше вроде пока ничего. Ждем сезона, ждем пока снег сойдет и будет все хорошо. Будем кататься, радоваться жизни, я думаю. Вот, в дальнейшем, возможно, там шину или что-то поменяем, но это уже надо будет посмотреть на нормальной дороге, когда растает сей снег, который выпал сегодня ночью. Вот. Что скажу? Надо упаковывать все, скручивать обратно. Ставится, это делается следующим образом. Берется сиденье, ее раз так, чуть-чуть зашкнуть, все, он в замок зашел. Берется штучка вот эта, берется ключики. Это у нас идет сюда. Раз, два. Все, пластик держит. Все отлично. Вот, что вам хочу сказать. Хочу сказать, что видео будут выпускаться на разные тематики, и на мотоциклы, и не только на мотоцикл. Вот. Хочу сказать, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, смотрите наши видео, рекомендуйте друзьям и поехали вперед. Всем пока. Слав, разгонись в сугроб, режься. Наконец понимаешь? Так что аккуратнее. Рифмоплет. Все, поехали домой. Голод.